Привет! Хотел рассказать о своем камине, об опыте его эксплуатации, в чем особенности. Вот так он выглядит. Камину 15 лет. Так, выкладывал его самостоятельно, методом проб и ошибок. Так выглядит портал. Это дверь, чтобы искры не отлетали. Вот уже полетело. Здесь имеется ящик, достаточно объемный. И здесь вот, типа мангал. Вот, кстати, удобно пользоваться мангалом в камине. И больше, в общем-то, ничего. Это поглотитель дров, можно сказать. Очень большой расход дров, но тепла не очень много дает. Вот это вот особенность камина. Выглядит схематично он так. Сейчас я покажу. Схематично это выглядит так. Вот план дома. Дом небольшой. Вот камин стоит в углу зала. И с помощью конвекционных каналов, вот этих вот, он отапливает, должен по идее отапливать кухню и 2 спальни. Вот так это выглядит. Вот здесь располагается газовый котел. При закрытой двери, вот этой двери и вот этой даже двери, он переворачивает тягу в газовом котле. То есть вот здесь, если, чтобы этого не происходило, здесь должна быть открыта форточка. Здесь вот располагается окно. Вот сейчас я покажу. Вот газовый котел. Основной. И вот эта форточка. Если стоит эту форточку закрыть, камин перевернет тягу в газовом котле. То есть он потухнет. Даже при закрытой вот этой двери. Конвекционные каналы выглядят так вот со стороны комнаты. Значит, отсюда заходит холодный воздух. Выходит горячий. Когда его долго топишь, разница температур составляет, если в помещении был 21 градус, то отсюда воздух выходит где-то градусов 27. Ну, надо очень долго топить его в этом случае. Вот. Ну и портал, соответственно, он располагается в зале. Тепло идет в зал. Вот так вот выглядит это вид сверху. Вот кухня, 2 спальни. Вот этот канал я сейчас показывал со стороны этой комнаты. То есть вот так это выглядит. Здесь вложен кирпич. Здесь расположен заслонка. Вот так он выглядит. Ну что хочу сказать. Если бы предоставилась возможность сейчас выложить, то я бы выбор остановил бы на печке, а не на камине. Это единственное его достоинство — это такое релаксировать перед ним какое-то время. Ну и вот в качестве использовано в качестве приготовления на мангале какой-либо пищи. Вот такое впечатление у меня о нем сложилось. Я бы сделал сейчас печку, пускай небольшую, возможно, с сварочной поверхностью, возможно, или с духовкой. Но чтобы вот она по такому же принципу отапливала дом более эффективно.